Будет для всех зрителей канала М1 премьера сегодня состоится. Там есть посвящение женщине. Конечно. Эта песня называется Победим. Победим. И в принципе я воспринимаю отношения всегда как некую такую проверку: пройдем мы эту проверку или не пройдем мы эту проверку. Если мы побеждаем в этой нелегкой игре, где две души вместе стараются слиться в одну, ну тогда получается настоящая любовь. Я в этой песне, когда писал текст, я изначально: приз... Ну, вот, вот победим это такой некий призыв к тому, чтобы люди не боялись рисковать в отношениях друг с другом, а все-таки входили в эти отношения. И побеждали. И побеждали, потому что что наш 21 век, он, к сожалению, диктует такое странное отношение сейчас э, к тому, чтобы быть вместе. Да, многие как бы так встречаются, но не живут вместе, например, в одной квартире. Там. У всех какая-то такая жизнь. Я, наоборот, считаю, что надо быть в этом немножко старомодными и консервативными. Побольше вместе, побольше любви, побольше взаимопонимания. И все это я, конечно, желаю телезрительницам, да и телезрителям канала М1. Потому что без мужчин женщине состояться сложно, я так считаю. И залишается лишь запропоновать взять, пройти на нашу сцену и наконец-то А нашим э, глядачам я нагадаю, что вы можете голосовать зараз на нашей странице ВКонтакте. У нас начинается с этого момента соц. запытывание приводу песни. Да, мне очень интересно подумайте. было бы знать мнение, потому что эта песня совершенно новый материал. И очень важно, как что, что делать дальше. Я очень рассчитываю на мнение и вкус зрителей канала М1. Посвящаю эту песню вам. С наступающим 8 марта. Спасибо. И всем зрителям. Ну вперед. сладким ядом Может, разгонит тучи, без Let's see. Андрюша, ну что no, тебе no, хочу no сказать, ничего, э, ничего подобного в студии Guten Morgen еще не произошло. За брюки. Ну, вот, правда, я, честное слово, хочу очень. очень извиниться перед вами, и телезрителем. Я как-то немножко заигрался. Иди сюда к нам, давай вещи я твои закроем. Да, да, да бог да, с, с ними, бог с вещами. Я тебе скажу, что ты уже видел <къех> клеп... «Не требует снимать. ты уже его видел? Да, нял. ну я не знаю, я так заигрался, я извиняюсь, конечно. Бывает так, что хочется похулиганить, тем более в прямом эфире. Ну я тебе скажу, прекрасное посвящение всем женщинам. Ну лучшего подарка не придумать. Ты всех я победил. От, я от всей тебе. души хочу такой же победы пожелать всем телезрителям, вам, вашей личной жизни и, конечно, себе в моей личной жизни и всем, кого я знаю и люблю. Ну что ж, мнение наших зрителей в отношении твоей новой композиции мы узнаем чуть позже. Мы обязательно озвучим его здесь в прямом эфире.